Катание на оленях и собачьих упряжках, экскурсия в настоящий ЧУМ, дегустация национальных деликатесов, ярмарочная торговля и многое другое. Так с размахом в Инте отметили День оленевода. Весенний этнопраздник Терыбкэр – быстроногий олень. Из-за антиковидных ограничений его не проводили целых 3 года. Жители и гости Приполярья соскучились по нему и ждали с особым нетерпением. И вот на Олень-поле в поселке Юсть-Тыдыр люди все же собрались на праздник. Любовь Лапина передает из Приполярья. Потомственный оленевод и отец 7 детей Анатолий Лаптандер не представляет своей жизни без тундры, нетронутой цивилизацией за сотни километров вокруг. Как и большинство мужчин сюда, на Олень-поле, он пришел со своей упряжкой. Управляться с ней юный оленеводы начинает с 6-7 лет, а потому каждый здесь профессионал своего дела. В Инту на соревнования оленевод приехал впервые, но много раз выступал на соревнованиях в Салехарде. Были и призовые места. Скорость его упряжка развивает немалую. А вообще скорость оленя, если бежать, 50-45, это в среднем. Но пока еще не слышал, чтобы там еще побольше стало. Но 50-45 это средний бег, нормальный. В этом году праздник оленеводов в Инте проходит в 15-й раз. И впервые спустя 3 ковидных года. Истосковались по гонке все – и оленеводы, и зрители, и организаторы. От Республики Коми к этому дню особый подарок. К сегодняшнему празднику к нам в Инту республика сделала подарок. Вот эта вся техника, которая стоит вдоль дороги, это 5 автобусов, коммунальная техника, пожарная, все это для Инты. И еще это не вся техника. До конца марта еще придут 2 единицы. Поэтому хочу сказать огромное спасибо главе Уйбе Владимиру Викторовичу за этот замечательный подарок. Поддерживать традиции коренных народов Севера – это так важно для всех нас. Хорошо, что мы этот праздник проводим, всеми любимый, и передаем из поколения в поколение эти традиции. Самая эффектная и зрелищная часть праздника Терыбкэр – гонки на оленях упряжках. Открывает забег один из самых опытных участников оленеводческих состязаний – победитель прошлых соревнований Андрей Канев. Мужчина соревнуется с основания национального праздника. Несколько раз становился призером, 4 раза победителем гонок. Именно ему и доверяют поднять флаг праздника. В добрый путь, Терыбкэр! 2023! Ура! На старт выходит рекордное количество – 30 каюров. Такого еще не бывало. Большинство – работники агрокомплекса Инта Приполярная и Петруньского. Несколько мужчин приехали из Ненецкого и Ханты-Мансийского автономных округов. Погонщикам предстоит пройти дистанцию чуть более километра. Давайте громче поддержим аплодисментами! Какая красота! Так красиво проходит дистанцию не все. Встречаются и казусы. Красивые гордые животные порой не желают следовать желаниям погонщика. Не нашел подход к своим оленям, остался без шанса на победу. Тех же, кто успешно добирается до финиша, громкими криками поддержки встречают болельщики. И это тоже может сыграть злую шутку. За главный приз – 100 000 рублей борьба разворачивается нешуточная. За считанные секунды упряжки развивают скорость 50 км в час. Сама трасса – это круг. Сложнее всего проходить повороты. Да и сами олени не привыкли видеть такое количество людей. А потому испуганные животные то и дело норовят свернуть с дороги. К ней самой у участников, к слову, нареканий нет. Интинцы потрудились на славу. Трасса готова была на те метеоусловия, которые были в нашем городе. За день до трассы, за день до начала мероприятия прошли большие дожди. Мы всю ночь здесь работали. И участники не жалуются. Говорят спасибо за то, что вы ее таковой сделали. Сами оленеводы к гонкам тоже отнеслись ответственно. Подобрали самых быстрых и выносливых оленей. Особое внимание вожаку. Он должен чувствовать своего хозяина, быть ему преданным, слушаться. Вожака я обучал, специально присмотрел летом, получается, его, свои качества показал положительные, и я выбрал его на этот праздник, получается, и также все остальных оленей, которые находятся рядом с ним, 4 оленя. Не так сложно, просто надо привыкать к их характеру. А какой у них характер? Да у них у всех разный. Просто под них надо настраиваться, и к своему характеру тоже их подгонять надо.
А Дмитрий Ануфриев – оленевод в 5-м поколении. Упряжкой научился пользоваться еще в малолетнем возрасте. Сейчас возглавляет 5-ю бригаду в агрокомплексе «Интапри-Полярная», которая пасет стадо в несколько тысяч голов оленей. На празднике ТРПКР Дмитрий всегда в центре внимания. Он многократный победитель гонок прошлых лет. Специально к нынешним не готовился. Запрягаешь, едешь, он и обучается, постепенно успокаивается. Северное Многоборье – это настоящая палитра чувств и переживаний. Яркие зрелищные заезды, снег, летящий из-под копыт, лихой свист погонщиков, азарт спортивной борьбы. Все это впечатляет не только жителей Интинского округа, но и гостей, которые специально приезжают на праздник, чтобы с головой окунуться в национальную экзотику. А в это время чумработницы разворачивают чум. На его установку и обустройство спальных мест им нужен всего-то час. Светлана Ануфриева этим делом занимается уже больше 30 лет, сейчас уже на пенсии, но часто вспоминает, как с оленеводами ездила до Карского моря и обратно. Пока мужчины пасли оленей, она следила за бытом. Чумработница, что она должна делать? Она должна соблюдать чистоту, порядок, чтобы печка всегда у нас была теплая, очаг всегда, чтобы горел, чтобы кушать у нас всегда было готово. В праздничный день Светлана Ануфриева встречает гостей в красивом национальном наряде, но, признается, в обычные дни такую одежду уже почти никто не носит. А рядом прыжки через нарты – одна из дисциплин Северного Многоборья. Здесь без хорошей физической подготовки не обойтись. Этот национальный вид спорта имеет давнюю историю и прекрасно развивает выносливость. Еще одно из любимых состязаний оленеводов – метание тынзяня на хорей. Это аркан, с помощью которого пастухи отлавливают оленей, а хорей – длинный шест, который помогает оленеводу управлять упряжкой и вести животных в нужном направлении. В национальном состязании «Поймай оленя» самыми меткими оказываются Алексей Тайбарей и Семен Валей. Вместе с дипломами победителя и призера оленеводы получают и денежные сертификаты. Лучший в прыжках через нарты Геннадий Лаптандер, а в гонках на оленях упряжках в очередной раз победил оленевод Дмитрий Ануфриев. Его олени преодолели дистанцию всего за минуту 17 секунд. Любовь Лапина, Татьяна Манова, Евгений Михалкович, телеканал «Юрган».